Він фотографує війну, солдатський побут та побратимів у моменти тиші. Віталій Запека з березня 2015-го служить у добровольчому батальйоні Полтава і тепер боронить Україну на сході. Так само, як це робили тисячі мужніх українців під час Другої світової війни. У нас батальйон виключно добровольці це, можна назвати людям слабої духом. Почему? Потому что они не выдержали быть диваном-героем. Не хватило силы, силы воли оставаться дома, смотреть по телевизору, рассказывать, как надо воевать и тому подобное. А пошли, записались, взяли оружие и воюют. Практически весь батальон люди, на которых можно положиться. Почему я выбрал батальон Полтава? Я долго подбирал, где хотел бы служить, я вспомнил. Английский опыт, когда они формировали во время Второй мировой войны свои подразделения, они брали братство, землячество. Почему? Потому что все друг друга знали, все потом после войны возвращались в свой родной город, и тот, к тому в Булочную ходил, вместе на улице соприкасались. И в таком подразделении быть трусом стыдно, быть под лицом стыдно. И помню свой опыт еще в службу в советской армии, в Казахстане я встретил трех земляков, полточан, из них один был мой так, противник, я с ним в технику дрался. Там мы встретились как родные друзья, как обнялись, все забыли. Мы рады были, что там видим, хоть не часто удавалось встретиться, но каждая встреча это было нечто, это что-то, вот что такое землячество. За час служби він побував у Волновасі та Маріуполі. Каже, що ставлення місцевих до наших військових там дуже відрізняється. У Волновасі населенням править телевізор. Дуже сильно залежить від преси, від телевізору. В Волновасі на комнатну антенну ловиться 4. Не знаю, як і На комітну атену ловиться чотири канали. «Один плюс один», по которому не очень что есть смотреть, и три сепаровских. Крутят и «Дискавери», и сериалы, интереснейшие передачи. Ну, мы -то смотрели только их. Но внизу бегущая строка. Позитив, негатив, позитив, негатив. Позитив, естественно, про события в ДНР и негатив. Хунта там снова такое-то утворила. Никак иначе, только хунта, хунта, хунта. И ДНР, если нет за что хвалить себя, как правило, нету Они это все придумывают. Ну, вот Из примеров ДНР начали выплачивать пенсию ветеранов Второй мировой войны по 500 гривен. Ну, порадовався за ветеранов 500 гривень пенсию им почали выплачивать. Сколько тих ветеранов? Ну, 15 ну, двадцять чоловік на весь ДНР, максимум 500 гривень. И не факт, что еще заплатили. Но тем не менее, музей обрабатывают, получится. у Маріуполі ситуація більш позитивна. Вони були два місяці під ДНР в Их город, микрорайон Восточный, там очень сильно бомбили, и местные жители рассказывали мне ну, самые разные цифры, сколько они похоронили двухсотых местных жителей. Там большая часть людей за, за Украину. Один интересный рабочий с завода «Азовсталь», мне рассказывал, что проводил свой опрос в курилках, в столовой, с работягами, с работниками завода. И по его словам, вот он так сказал, вы будьте осторожны, потому что каждый 25-й может впихнуть вам нож в спину. То есть 25% против вас. Я образовался после на вах, это настолько большая цифра. Постоянно сталкиваешься с Допустим, по городу погороду с з тобою, як как з якоюсь диковинкой можна з вами сфотографироваться. Свої спогади він записує. Один з них присвячений дівчині, яку випадково зустріли у місті. Приїжджав мимо на Ошуді. Увіділа у мене в руках фотоапарат, компанія у нас бойців бойцом Полтава. Остановилася, сфотографіруйтесь, пожалуйста, на ошиді. Дальше вот э, с ней еще раз случай я свел. Она лошадь мимо моего поста проводила, стоила э, там или куда. Я увидел, э, обрадовался. Мы-то сфотографировались, чем не отблагодарили. А тут, ну, давай остановись, туда все. Э, ну, наш сух поет, там, э, Сава спрашивает, будешь? Буду. Я отрезал ей, ну, примерно вот столько. Моей семье неделю покомсал мелкими дольками, побежал делать чай, приношу с чашкой, этого сала нет. Спрашиваю, как у тебя с продуктами. Да как? Ну, мышь повесилась. Я вот зарабатываю лошади, все, что возможно отдаю ей, все, что останется, практически никогда не остается, тоже идет на семью. А почему не уехала? У нас был конный клуб. И всех ценных лошадей вывезли под Киев. А эта лошадь предана мне. Я, ее не брали из-за возраста, а я ее не могу оставить. Вот и осталась. И она сама, и она не то, что жаловалась, не то, что она пыталась вызвать сочувствие, она просто рассказывала, как живет. Крим своих прямых обов'язків, вин документально фиксирует войну. До служби боєць працював фотохудожником, а тепер улюблена справа допомагає йому відволікатися від думок про побачене. Є такі знімки, які називаються ванільною. когда оделся красавцем, стало нужно место, ванильные фотки. И такие хорошие, и такие нужны, и эта память есть, конечно, когда работаешь как операция или документалист, стараешься, чтобы тебя не видели, или ходишь свой день с этим фотоаппаратом, чтобы привыкли не обращали внимания. То есть бытовая жизнь, бытовая служба, как происходит, кому-то нравится, кому-то нет. Нет. Но в любом случае осторожно относиться, потому что на... есть такой сайт интересный, Трибунал ДНР. И там очень много бойцов с наших батальонов уже присутствует. И лишний раз опубликовать в интернете ⁇ это подвергнуть опасности самого бойца и его семьи. Поэтому лично раздал... Где-то я не публикую. В интернете один или два снимка всего лишь есть. Из моих работ это так. Для истории часть снимков я уже пообещал дать музею ЭВД для экспозиции, посвященной, может, что-то для выставки. Но в целом храню у себя, когда все это закончится, тогда... Настане час. Та історія повинна е присутність, Я ці кусочки історії пытаюсь заснять як можу. Звичайно, ж, багато радісних моментів пов'язані з волонтерами. Очень сильно допомагають, спасають. <кхе> Спасибо волонтерам, что не забывают что мелочи от просто полтавской воды, которая приехала. Скажем, в том Мариуполе ее пить очень трудно. Кофе не тут. Просто помыли, помыться не то полтавская вода. Это счастье. У нас привезли, группа Нейроид приехала и привезла с собой 25 литровок за час ушло. Настолько все соскучились нормальною водою. Це ну одна з таких мілочь продуктів. Без них було б бы дуже тяжело. Останні майже два місяці він провів вдома, здавав сесію, допомагав родині. За кілька днів він повернеться до побратимів. Чоловік мріє, що колись війна закінчиться, він зможе зняти військову форму і повернутися до звичайного життя. за это воюем, чтобы мужики в парах сидели, чтобы женщины голубей с детьми кормили возле театра Гоголя, чтобы любили, влюблялись, жили как хотели.